Меня зовут Марахова Оксана Александровна. Я из Украины. Приехала сюда, в город Красноярск, в поисках лучшей жизни. И заболела из-за перемены климата и стрессовой ситуации. Лечилась очень долго, а потом мне предложили Power Strips. Приклеила я как положено, согласно инструкции. И соседи сказали, первую ночь не кашляла, не будила их кашлем. Ну, надеюсь на скорейшее выздоровление. Поэтому спасибо большое. Очень приятно. Всем советую.